Здравствуйте, дорогие радиослушатели. Я буду пить текилу из АТБ вот такого. Она в АТБ стоила 120 гривен по акции. Без акции, наверное, 130. Вот. Что я могу про нее сказать? Я ее уже чуть-чуть попробовал, но вчера сегодня еще не пробовал. Вроде, вроде неплохая. Склад спирти, спирт, спирт плодовый соку агави, спиртотиловий, ретифікований вищої очистки, Сироп глюкозно фруктозний вода підготовлена. Вот. Зараз спробую. Понюхаю з пляшки. Пахнет хорошо с І... понюхаю со стопки. Со стопки похуже. Стопка чем-то пахнет. Ну, то ладно, то. У вас, дорогие радиослушатели, стопка ничем не будет пахнуть. А у меня чем-то пахнет. И на вкус, естественно, попробую, как она на вкус. На Но вкус нормально, пьется мягко. Закусывать особо даже не хочется. Можно закусить помидорчик. Говорят, ее надо закусывать лимоном. Но я считаю, что можно и помидорчиком. Тоже нормально закусывается. Лимоном с солью можно, смотрите, дорогие радиослушатели, помидорчик с солью посыпать. Mm. Тоже нормально. Так что можете mm. пить такие с, с помидорчиком с солью. Наши mm. ЗТБ не из Мексики. Вот. На этом все, дорогие радиослушатели. До новых встреч.